Палац культури корабельний має давню історію. Споруджувати його почали 60 років тому. За різних часів палац змінювався, втім, незмінною залишалася. І залишається і понині творчість, що тут панує. З нагоди річниці початку будівництва закладу відбувся яскравий концерт. За словами міського голови Юрія Гранаторова, палац культури «Корабельний» має чимало проблем і потребує особливої уваги. В своє Своєв'я цей дом культури передали Жовтневому району. бюджет жовтневого району. не справлялся с этим ДК нас тогда не послушали и в этом году когда ДК уже приходил такое ну, очень проблемное состояние мы заявили о том что мы принимаем этот дом культуры в городскую коммунальную собственность тогда было четко сказано обещано это будет городской дом культуры корабельный в этом году Финансирование на этот ДК выделено в 4 раза больше, чем в прошлом году жертвовым районом. Здесь уже ремонтируется кровля, сейчас мы передали сертификат на полную замену окон, здесь уже полностью приобретено и сделано вот, осветительное оборудование сцены и так далее. Этот ДК будет современным, ярким, красивым, городским. И в этом году на культуру мы выделили 31 миллион гривен, потому что без культуры нет жизни, потому что везде нужно уделять внимание, потому что это город Николаев, потому что его построили наши родители, и потому что нам развивать и продолжать их дело. Нельзя утрачивать традиции. Сохраняешь традиции, шагаешь в будущее. Юрий Гранатуров передал директору Палацу культуры корабельный сертификат на металлопластиковые викна, а также вручив подячні листы міського головы кращим противникам сферы культуры. Луиза Еремина Руслан Днялис, МСН.